マジで Ну, раньше было как бы с Харьковом не очень хорошие отношения. Сейчас поддерживают и нас ребята. То есть мы там с ребятами погуляли. То есть все по-дружески уже. Второй раз уже приезжаем, нормально все. Поддержка отличная. Ну, ходим как у себя дома, то есть раньше такого никогда не было. Позитивно, дружелюбно, не не как всегда. Мы сейчас всех встречаем, и Динамо и Днепр, и Шахтер всех позитивно. Если бы русская команда приехала, конечно, мы ну, чуть по-другому вели бы себя. нету никаких, как раньше было, там угрозы всякие. То есть они все поддерживают украинские клубы. Это очень хорошо, это сильно, и мне очень приятно от этого, на самом деле. Між ультрас Києва і Харкова дуже чудові, тобто повне взаєморозуміння, і це було продемонстровано на Марші, коли спочатку скандували Київ, потім Харків. Поїхали з Києва, атмосфера дуже чудова на Марші, дружня. Ще раз продемонстрували, що ми, українці, є єдина нація, Україна єдина, незалежно від того, чи люди з Харкова, чи з Києва. Часниня такого раніше було, о, дні, Там то же самое, что ты идешь в футболке металлиста, грубо говоря, в Днепре, тебя не тронут. Мы объединились и показали, что Украина едино целая страна. А если б было там кусок оторвался, там друг против друга и фанаты еще воевали, но это было бы не, неправильно. Атмосфера дружня и ну, Харьковцы украинские места, Харьковцы Украина.